Здравствуйте, дорогие друзья! С вами я, Светлана Борисовна. Я являюсь партнером компании MassScript. И сейчас я хочу с вами поделиться своей радостью. Это мой кабинет. Посмотрите, я зарегистрировалась в MassScript месяц назад, 19 апреля. И за мной уже зарегистрировалось более 49 тысяч человек. В компанию я пригласила 3 человека. За каждого приглашенного компания выплатила мне $5. Как бы бонус. Также компания нам платит за товарооборот. Вот я заработала за товарооборот компании $140. В компании есть майнинг криптовалюты MassCoin. Выплачивает нам компания в долларовом эквиваленте. За месяц я заработала на майнинге $34. Это каждый день по $2. Сегодня в моей команде добавится еще один человек. Значит, компания начислит мне еще $5. И за товарооборот добавится. За первого человека начисляется 20%, за второй 40%, за третьего 80 человека. И вот сегодня за четвертого я получу еще $160. И за товарооборот у меня будет уже $300. Вот такая у меня радость. Я очень рада, что я в этой компании, и хочу вас пригласить. Кому интересно, добавляйтесь. После ролика в описании будут мои контакты, Skype и YouTube канал. Благодарю вас всех за внимание. Пока-пока.